Сказали вы, нормальных женщин нет, что все повернуты на моде и на теле, губах, курортах, деньгах. В самом деле, на нас сошелся клином белый свет, что мы как ведьмы. Платья, каблуки, помада, ногти, глазки и причуды, и на всякий кипиш. И скандал легкий, кокетливый, и даже склонный к блуду, что запросто садимся на метлу. На шоколад, диету и на шею, что наш язык подобен помелу, и ум короче, чем коса длиннее. Пускаем мужиков легко в расход и тратим деньги быстро, без напряга. Достоинств в нас почти наперечет, но раз любился, все, пропал бедняга. Что женщина, как хищница порой, увидела, вцепилась мертвой хваткой, и вот уже слегка не холостой, а так небрежно брошен на лопатки. Что вам сказать? Боюсь, мои слова в сравнении с вашим трепом все же. Но знаете, женщина права, особенно когда с ней рядом лохи.